Ну, со временем хули похуй уже становится. Сейчас Шумахер ебанет нам. Давай жогай нам. Нихуя, блядь, да он сейчас на пороге сядет. О, повис. Ходу больше на. Нет, ты меня. Андрей. Не, он нас ходу на порогах, блядь, засел. Блять, надо отойти, то есть собьет нах. Задавит нах. Да похуй там, глушаком подумаешь нах. Давай, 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 диагоналочка. Еще, еще. Еще, давай, давай, нормально, нормально. Нормально. Чуть-чуть. Малеха газу нах. Да хули? Он на порогах висит. Да вы, не, блядь, ты... вы сейчас колёбы цепляете землю. Ты маленько сейчас газовал, он тебя вперед ехал, все я равно. Я все равно ехал, зачем газ-то отпустил? Тут вообще пипец. Пробуй еще одну. Не, а ты можешь, у тебя он наклонится, и ты можешь ходом выскочить. Ну, в принципе, тут диагоналки не будет, походу. Я так думаю. Советско-японское такси 5. Ты чуть-чуть туда возьми, левее. Сейчас будет кино про убийство, нахуй. А, все, пиздец. Ходу надо. Все, повис на. Да сейчас поднимем, хули, назад где-то нахуй. Давай толкнем тебя назад. Стой, стой. А кто снимать-то будет, ну? Его надо приподнять его так, нахуй. Стой, стой, давай толкнем его. Стой, давай назад. Нихуя так. Снимай, снимай. Давай. Да давай, ты уже на выходе будешь. Зачем газ-то отпустил? Ты уже вышел. Ты здесь-то не бойся. Тебе главное вот этот бугор переехать, да и все. Главное вот это бугор, ну а тут если даже у тебя... Да, тут уже здесь на скате. Ты здесь там тебе не зачем цепляешься. Уже просто на скате. Вот, вы сейчас здесь вот. Да, не, она не повиснет, если у тебя нечем, да, на, не на чем висеть-то даже. Ты просто у тебя наклонится, и ты ходом выйдешь, да и все. Да, блядь, пошли, блядь, для маленького затею, нахуй. Да похуй вообще. Кого я он нахуй жогнул, насрать нахуй. Высота бы была бы на ком-то хорошо. Ну а что, может, я с другой стороны где или что, я не знаю. Езжай! А не бойся ты ее, да, здесь сцепление хорошее, для двух колес есть, да и все. Ну, блядь, может заткнешься нахуй. Ты хуйню порешь, понимаешь? Я тебе говорю, я себя вижу, я на себя вижу. Ну, езжай,